Красная и плеки на новой голубятне. Ветер, порывы до 10, ребята, не поверите. Хотя брешу, бля. Ну кто тут живет, те знает, что порыв большой. Порыв большой, ребята. Там солнце я не мог показать. Там чуть-чуть на солнце, они как вот идет на разворот, и только на солнце. Ветер такой. Видите, солнце тут, ничего не видно. Я стою за домом. За домом стою. За домом, ребята, стою. Там кое-кто наши подогняли, ветер такой же постягивал, там на край. Пацанов, голубей. Кучу, ребята, погнали. И 10 уехали, ребята, 10. С кучей вместе. А я 2. А я 2, ребята. Сядут, следующие 2 поедут. Если сколько ястреб даст. Ну, приготовил петарду, вот я показываю. К-05 Р-2000. В кармане лежит. Если успею, но пока нету. Пока дает летать. Хотя это все смертники, ребята. Это никто их не планирует держать. Это все смертники. Те, что надо, уже отсажены. А сейчас ветер задушил их. Положил их вниз. Я все решил показать бы дым, он там, как его крутит там он, с трубы, но уйди, земля. Уйди, ребята. Он там тягает понизу. Ну вон, если будет видно, вон я вам покажу. Это и то я за домом стою. Вон там. Душит их вон к земле. Над самой землей, можно сказать. Задул такой, что вон, этого видно. Болтает все. Ну и ничего, пусть летает. Сейчас будем еще запускать. Вон, над самой землей душит их. А им еще лететь на этот дом. Это метров за 100 они оттянутые. Это я немножко со стороны, потому что там ветер дует. Ну, сейчас я подойду сюда ближе. Вы все-то поймете, где он. Вот дома, вот они подошли, я немножко сбоку стою. Сейчас я перейду в дом. Я слышно? Холодный северный ветер. Холодный северный ветер. Вот они над двором.
небо, и то чуть-чуть вот, не стою, не так дует. Если бы я вышел на толпу, не услышали бы. Там еще объявление повторится. 23 февраля выставка голубей. Поселок Новоэкономическое. Новоэкономическое. 2 марта выставка голубей, город Павлоград. 9 марта голубей, город Огня. 16 марта голубей, Псковка, Донецкая область. И подмерзают, ребята. Подмерзаю. Видите, вот я вам стою. Я заховался. Болтает. Давай. О, свистит. Идут. А если бы куча один бы потянул, и все уехали бы. Все. А так они один перед одним упираются и лезут домой. Вот. Так что, ребята, куча это хорошо, кто любит, но я люблю по 2. Каждому свое. С башкой, голуби с башкой. Я вам скажу, голуби с башкой. Они вот гонятся с самой осени. И под копцами были. И прут домой. Ветер. И все время они гоняют, ребята. Зажало, он за дом их закинуло, но они вон все равно уперлись и лезут. Сейчас другие будут запускать, смотри, другие. Гудит все, ребята, не поверите, гудит все. Слышно, я даже у вас слышно будет камеру. Ну, стоит. Зажатые. Ну, лезут. Не дает ветер, вот душит их на самой крыше, а сесть не могут. Потому что их держит. Вот. На самой крыше сесть тяжело. Не дает садиться ветер. Вот сели. Ну все, пока. Сейчас, ребята, будем новых запускать. Дело в том, что у меня такая камера, что я не могу, ребята, делать эти. Ну как их? Ну, соединять между собой видео. Не могу, просто здесь нет. Это еще 10-летней давности. Так что, ну пока все.
Посмотрим, как другие будут.